Всем доброго утра и прекрасного дня! Сегодня мы отправляемся в удивительное путешествие по самому загадочному континенту нашей планеты – в Африку. Ну и, конечно, утром мы будем делать утреннюю зарядку. Но зарядка у нас будет не простая, а африканская. В Африке живет много-много животных. И мы сейчас будем подтягивать наше тело, заряжаться бодростью с утра и немножко изучать наших животных. Сейчас актриса моя убежала. Милая, изучать животных. Итак, первое животное, которое живет в Африке, это гепард. Гепард бегает очень быстро. Развивает скорость до 110 км в час. Бежит. Как бегает гепард? Очень быстро бегает гепард. Очень быстро. Второе животное, которое мы будем изучать, это лев. Лев у нас кто? Царь зверей. Лев охотится. А когда он охотится, он прячется и ждет свою жертву. Мы представим, что здесь у нас кустик, и мы прячемся. Прячемся за кустик. Раз. Спрятались. Два. Спрятались. Три. Спрятались. Четыре. Пять. Кто же еще живет у нас в Африке? Точно! Жираф. У жирафа очень длинная шея, поэтому нашу шею мы будем тянуть вверх. Раз, два, три, четыре, пять. А следующее животное, о котором мы поговорим, это слон. У слона что есть? Большой хобот. Ну-ка, как слон поднимает хобот вверх и опускает его вниз. А зачем слон поднимает хобот? Чтобы достать листочки с дерева. Да? Ведь он любит кушать листочки. 3. 4. Да, бананы тоже. И 5. Отлично. Но еще есть одно интересное животное в Африке. Это страус. А страус что делает? Прячет голову в песок. И мы будем делать то же самое. Ну-ка. Как мы спрячем голову в песок? Раз, два, три, четыре, пять. Отлично. Ну и самое страшное животное, которое живет в воде, это зеленый крокодил. У крокодила какая большая пасть. Ну-ка, вот какая большая. Вот, смотри, какая. Раз, два, у него такой развивает широко. 3, 4, 5. Отлично. Ой, я вспомнила еще одно маленькое животное Африки. Это сурикат. Знаешь, сурикат это хищник. Он кушает всех. Но, чтобы высмотреть свою жертву, он встает на носочки. Фламинго тоже будет. Встаем на носочки, изображаем суриката. Ну-ка, внимательно носочки. Ой, как здорово. И смотрим по сторонам. У нас есть цапля. Живет у нас в Африке? Цапля живет у нас в Африке тоже. И цапля стоит у нас на одной ноге. Как мы будем стоять на одной ноге? Поднимай ножки, стоим на одной ноге, как цапля. Как у нас цапля? 1, 2, 3, 4, 5. Отлично! За время зарядки мы выучили, кто живет в Африке, и небольшие факты о них. Предлагаю и вам заниматься с вашими малышами такой зарядкой. А пусть они придумывают своих животных и что и как они делают. Всем хорошего дня! Всех очень-очень любим! Очень-очень-очень! Пока!